Плоско. За накрашенные глазки пятерки не ставят. Ну и что? Я и без пятерок всем нравлюсь. Потому что я красивая. Ой, а кто это тебе интересно сказал? Все говорят, это единодушное мнение окружающих. А вот некоторым пятерки не помешают. А? Отличницы хотя бы учителям нравятся. Ой, опять какой-нибудь поклонник. Ну надоели уже. Воображала. Алло? О, привет, Сонь. Ну откуда я знаю, что нам по математике задавали? Тоже мне квасавица, никому не нравится. Ну прямо отбоя от них нет. Хоть свой фан-клуб открывай. Так, где мои тени? Ух ты! Ну вот, опять кто-то записку подкинул. Ой, надоели уже со своими признаниями. Роза Барбоскина... Что? Некрасивая? Ну вообще, ерунда какая-то. Это не ерунда, сестричка. Это мнение окружающих. Глаз народа не вьет. Хочешь сказать, что кто-то считает меня некрасивой? И наверняка не один. Может, это коллективное письмо? Может, ты не такая уж красавица, как думаешь? Лоска, ты собираешься постель убивать? Эй, ты меня слышишь? Все кончено. Что случилось-то? Неужели ты не видишь? Я страшная! Вот это новости! Кто тебе это сказал? Ой. Сама вижу! Смотри, губы тонкие, нос картошкой, еще и шея кривая! Шея-то вроде ровная. Нет, кривая, а я страшная. Да ладно тебе, не такая уж ты и страшная. В принципе, ты ничего. Ты-то что в этом понимаешь? Ужасно. Не хочу этого видеть. Роза, ну красота это не самое главное. Ну, зато у тебя фигура красивая. Зачем мне фигура? Не нужна мне теперь никакая фигура! О! Раз я такая страшная, то пусть буду еще и толстая! Не мешай мне фигуру портить! Все равно я никому не нравлюсь! Что ты, Возочка, ты нравишься? Тебя вообще все любят! И дружок, и Гена, и малыш, и я! Это не считается! Вы родственники! Родственники и страшных любить могут! Бе! Страшилище! Воза, Возочка, ну хочешь, я все свои украшения тебе подаю? А хочешь, всю косметику отдам? Смотри, какая у меня помада есть. Теперь она твоя. Возочка, смотри, какие платья красивые. Даю. Меня уже ничего не спасет. Все равно я страшная. Воза, это я все придумала. Я подкинула тебе эту глупую записку. Лизонька, ты хорошая и добрая сестричка. Ну, хватит уже меня утешать. Ты бы до такого не додумалась. Лоза, Лоза, смотри, тут записки. Видишь? Давай, издевайся над бедной страшной Розой. Да нет же, вот, смотри, на обратной стороне. Ты просто не дочитала. Прекрасная, божественная и незабываемая. Угу. Роза Барбоскина некрасивая, а прекрасная, божественная и незабываемая. Ой, ну прям надоели эти поклонники. Спасибо тебе, сестренка, за поддержку и за украшения с косметикой. Вот, Роска, воображала.